Сегодня просто отличная погода. Ветерок обещали потише, но я не знаю. Мне кажется, все 20 узлов, где-то 30 км в час, наверное, есть. Против него грести трудно. Хорошо, он боковой. Вот. Уже попробовал выплыть. Я не знаю, сколько здесь. Километра 2, наверное, отплыл от берега. В общем, плыл, встал на якорь, чуть-чуть плавил, нифига не поймал. Решил уйти. А у меня якорь застрял. Еле-еле-еле. Не, пробовал много всяких разных способов, но пришлось оставить якорь там. Не смог его. Волны слишком большие. И ветер не давал мне нормально это сделать. Так что я без якоря, вот, осталась только пластиковая штука. Ну, и чё, плыву обратно. Сегодня рыбу не поедим, наверное. Так, надо был трекер включить, столько я сегодня пригребу по такой погоде. Ну, километра 4 точно получится. В общем, отличная, знаете, тренировочка для воскресного дня. Нагрести свежий соленый воздух, морской, целебный. Ветер. Отлично просто дает поплавать. Что тут? Километра 1,5 до берега. 2 секунды пройдем. Да, волны, конечно, здоровские. Я давно по такой погоде не выходил. Если был бы встречный, ветер был бы намного хуже. Я попробовал грести против него, и это вообще, да, ну вообще гоня. Короче, такие дела. Ладно, увидимся позже.